Где я? Я не сбежал, я опять. Ну нет, ну нет. Это не должно быть. Ну блин. Мне нужно что-то найти. Ладно. Так, тут отмычка. Мы можем как первый... Тут... О, сундук. Надо его открыть. Опачки. Я пошумел. Ручка от двери. А? Ну, пойдем. Ты что? Тун-тун. Какого чё случилось? Скажи вас. У вас есть 25 секунд, чтобы спрятаться. Что-то тут случилось. Надо бы проверить секунду. Тут на месте. Тут тоже все. Ладно. Дальше еще двери заходишь. Надо бы еще этого. Отошел, там сидит. Так. Закрой. Ой. О, идея. Нифига вы тупые. Ты тупой. Я же тебя вызову на батл. Боксу ты только сможешь уже. Идет. Все, давайте. Ладно, погнали вот сюда. У нас команда, туалет. Долбаный компрессор. Иди в комнату. Долбаный компрессор. Долбаный компрессор. У вас есть несколько секунд, чтобы заглянуть маньяку в комнату. Ты скажешь, когда он выходит. Что тут у него? Чего? Ай, все, ладно, по-доброму. Ты меня хочешь проверить? Надо еще этого накосить. Сейчас не время. Дай посрать. Дай покакать. Все, Так, что-то здесь не так. Вроде все на месте. Композера меня. А тебе сейчас нос едет по руку. Дед, иди. открой.
Тю-тю тебе. Я могу... Блин, рука словно болит. Чик. Долбаный компрессор. У вас есть несколько секунд, чтобы заглянуть маньяку в комнату. Код на двери маньяка. 924. 924. 9, 2, 4, 9, 2, 4, 9, 2, Вроде все нормально. 4. Ладно, пойду обратно. Нашел. 9, 2, 4, 9, 2, 4. 9, 2, 4. О, рычаг. От чего? А. Так. Так, это. Рычаг вот от этой двери. Так. О, подошел. Что тут? Только не падай туда. Так. А чего? Тут что? Ай. Надо это проверить. Ничего. Опа. 228 Дикий Плей Про. Не подошел. Попробуйте другой пароль. Амогус. Я тебя поймаю. Не подошел. Сначала откройте все комнаты, чтобы выбраться. Найдите все предметы, чтобы выбраться. Откройте все вещи, чтобы выбраться. Что там? Баннер открой. Нет. О, что это? Морской огуречек? Куда? Морской пивоберчик. Надо бы проверить. Нет, скажи, у вас есть. У вас есть 25 секунд. Сейчас чайник на плиту поставлю. Чайник. Надо бы посмотреть, это у меня было. Готове. Так. Вроде бы... Что? Всё на месте. Я тоже так могу. Что ты меня сделал? Надо ломать. Сломана рука. Дебил. Все. Заканчиваю. До свидания.